Всем привет! У нас сегодня четверг. Вот, и я иду на уроки. Вот. За эту неделю первый раз. Надеюсь, все пройдет сегодня успешно. Или хотя бы более-менее. Вот. Каждое утро мы встречаем вот этого мужчину. Только что он сейчас гуляет по колеям, по трамвайным, непонятно, с собакой. Каждое утро он здоровается с нами. Вот, только обычно мы его встречаем, когда он идет здесь. Вот. Сейчас почему-то ходит по трамвайным путям. Я сегодня опаздываю. Будильник прозвенел. Думаю, еще 5 минут. И в итоге получилось ровно полчаса. Кофе выпить не успела. Ой, ролл что-то кинуть не успела. Еще и опаздываю. Ладно, кофе сейчас возьму. Он хоть и слабенький, но тем не менее. Данки. Speciale. Hij draagt een bril. Ja, dus bij extra's op jouw leert. Morgen zullen wij nog eens herhalen over het kapsel. Maar deze weet je al van nu, hè? Zij heeft lang, golvend, bruin haar. Waarom? Я после занятий не домой. Мама мне там дала поручений. Вот поэтому я сейчас бегаю по ее делам. Погодка сегодня просто вообще супер. Солнышко, вообще спокойно, нет ветра. И сегодня еще на нидерландском изучали одежду. Нужно было писать полностью внешность человека. От роста, там, цвет волос, в чем он одет. В общем, моя любимая тема. Так что сегодня мне было хорошо. Что-то, конечно, надвигается серьезное, но, надеюсь, оно походит мимо, да, и пойдет себе с Богом. Я без зонтика. Забыла дома зонтик. В общем, по дороге мне попался вот кто. И вот, что я купила. Вот цветок. Ну что это за красота, девочки? Ну вы посмотрите. Это так раз листьев. А вот, смотрите, как может быть настолько красиво. Все оттенки розового, фиолетового, бежевого, желтого. Ну прям красота. Как разноцветные бумажки валяются. Смотрите, как. Я уже дома, поставила уже в кашпо цветочек. И мне кажется, по соседству вот с этим горшочком они смотрятся довольно-таки неплохо. И очень даже гармонично. Только пришла и сразу взялась за блины, чтобы не рассиживаться, чтобы время зря не терять. Вот, у меня здесь мука. Оказалось, что вчера не было обычной муки. Вот, и купила цельнозерновую. Поэтому у меня тут 50 на 50. Обычная и цельнозерновая. Хочется мне с блинчики с мясом очень сильно. Вот у меня же фарш пережаренный с луком, с морковкой. Вот я сейчас перебью еще блендером, чтобы не было кусочками. И добавлю туда яйца. Я так люблю фарш, добавляю яйца. Вот такая вот блинная начинка. И я надеюсь, что не редкая. Что-то добавляю. Все мало и мало. Как кажется, редкая. Ладно, сейчас буду смотреть. Вот такой вот фарш у меня получился. Честно скажу, девочки, никогда не делала с морковкой. Всегда только с луком. Сейчас делаю, чтобы получилось просто больше. Вот, ну, логически подумать, морковка с луком и с мясом просто прекрасно сочетается. И что тут плохого. Попробовала, довольно-таки вкусно.
Вот, перебила. Вот яйца сейчас добавляю, и все, начинка готова. Все хорошо, все получается, потому что я переживала, что будут прилипать. Фарш вкусный, начинка. Вот я уже морковь делала. 3 штучки, еще парочку сделаю. Так что, слава богу, все хорошо. Поставила своего красавца воды попить. Я уже последнее время стала не сверху поливать, а ставить, чтобы он пил. Вот, чтобы корням просто было влага и все. Вот так вот. Мне кажется, так лучше. И грунт не плесневеет. В общем, наблюдаю. Я сказала Марку, чтобы он отнес блинчики маме. В итоге он пришел вот с мимозой. Она сделала вот целую, половинку оставила им, половинку дала нам. Вот так вот мы, девочки. Следующий день. О боги, наконец-то пятница. Я зашла в магазин, купила хлеб, купила лаваши. Ну, не лаваши, а тортильи. Вот, и направляюсь домой. Сейчас в планах с Марком съездить в Атлас нужно. Там по поводу языковых курсов. И, возможно, заехать с ним, ну, там уже просто за компанию, вот, в спортклуб. Вот, и сегодня у меня еще в планах приготовить плов. Вот такие вот нехитрые у меня сегодня дела. Слушайте, ну я не верю, что это мой сын. Насколько уже быстро повзрослел. Капец. Гляньте, какой стильный. Как только приходишь, такой, я сейчас горы сверну. Да я сейчас. А еще лучше с утра, знаете, думаешь. А еще лучше с вечера. Думаешь, да я завтра. В итоге пришел, поел. Вы заметили, как только стоит поесть, все. Тебя развозит, как вообще не знаю кто. И все. И сразу вот эта былая удаль, вот этот весь героизм, он куда-то исчезает. Вот я сейчас иду, это просто то, что надо ехать. Прям вот, ну, серьезно надо. Вот, а вообще я такая уже 100 подговорок бы нашла, чтобы перенести до другое время. Честно, иду, глаза слипаются, учитывая, что легла опять в 4 или в 5, всем встала. Ну и имеем, что имеем. Ну вот, напрасно съездили. Сегодня до 12 работает. Нет, чтобы посмотреть по Google картам, мы поехали. Я чего-то даже не додумалась, потому что оно работает, он точнее работает до 6, до 7, может быть даже и до 8, я не знаю. Ну, потому что мы первый раз были вообще долго, и Марк тоже был, на 3 пошел, где-то часов в 5 как бы вышли, еще работала. Ну, сегодня до 12, ладно, будем знать. Теперь идем, короче, спорткомплекс тоже, раз уж мы вместе сейчас, я с ним тоже схожу. Тут, видите, все. Тут вот и бассейн, и аквапарк, и там, и, короче, лаунж-зоны, и фуд-зоны, и бани, сауны, и косметологические кабинеты. В общем, тот тренажерный зал оказался одним из самых дорогих. Там почти 100 евро в месяц. Вот, ну, в общем, мы нашли там Basic Fit, который там, ну, вот вспомнили про тот, этот, который вообще рядом с нашим домом. Решили зайти сюда спросить. Потому что Basic Fit вообще у него там что-то 28 в месяц. Ну, есть же разница, 100 и 28. Ой, простите, пожалуйста. Сегодня точно не наш день. В общем, зашли в этот, там нужно записаться на онлайн-встречу и потом, в общем-то, поговорить, и потом, в общем-то, уже договориться и узнать все тарифы. Так просто, во-первых, лифт, который не поднимает наверх только на -1. Лестницу тоже не попадешь, там нужно специальным карточкой, ключом. В общем, все за 7 замками, за 3 печатями. Капец, очень секретный объект. В общем, он выбрал себе на Схейнпорт. В общем, туда поедет завтра и все.
будет ходить. Да? Да. Отлично. Ой, господи. Бывают же такие дни, да? Вот все. В одном месте что-то не срослось, и пошло-поехало. И там, грубо говоря, облом, и там облом. И все. Кто лучше сидеть дома? В общем, мы идем, разговариваем, и решили, что никакой результат, это тоже результат. Зато мы знаем, какая цена там, по каким дням работает Атлас. И знаем, в общем-то, узнали про наличие других клубов. Вот, какие расценки. Это тоже результаты. И прогулялись вместе. Когда бы еще он со мной бы прошелся бы вообще. Это редкий случай. Время на телефоне. Все на телефоне. Да, да, спасибо. Марка еще курит. Сейчас. Совсем забыли про него. Он же еще IT-курс купили ему. Марк, ключ возьми. Ключ, кстати, возьми. Оставляем, потому что вдруг Валерий придет. Пошли. Ну, дверь чего не закрыл? Ну, ты даешь. Ну, что я буду? Мы уже пришли, у Марка начался онлайн-урок. Я сейчас буду готовить плов. Вот, и села, вот как раз читаю ваши комментарии. Сегодня влог выставила поздно, потому что вчера допоздна монтировала, очень прям допоздна получилось. Потом не получалось, у меня очень долго скачивался. И потом, в общем-то, пока я походила в душ, у меня сел телефон, и уже было скачано практически там 90%. Телефон потух, и, соответственно, все то скачивание пошло коту под хвост. И я вышла, это уже было сколько? Наверное, 3 часа ночи, или, может быть, 2:30. Я просто в шоке. Поставила опять скачивать и уснула. И, в общем, не было... Я обычно скачиваю и ставлю, планирую как бы на утро публикацию. Вот. Думаю, ладно, потом думаю, утром оно скачается. Думаю, утром я уже по дороге на занятия или утром просну, пока буду завтракать, поставлю как бы на загрузку, чтобы вы могли увидеть утром. Но потом я проспала. В общем, а потом я еще прочитала новости, которые у нас дома в Украине. Конечно, я поняла, что все, что не делается, все к лучшему. Я не думаю, что бедным моим... співвітчизникам, як ото кажуть, была до влога этим утром. Что я могу сказать, мои дорогие девочки, мальчики? Я не знаю, у меня даже язык не поворачивается сказать вам держитесь, честно. Потому что на 4-м году этого безумия это уже мало успокаивает. Эти слова «держитесь», ну, я не знаю, у меня нет слов на все это происходящее. Я в шоке. Я даже не знаю, что сказать. Вот правда. Мне единственное, что мне просто жаль всех наших людей. Мне жалко наших детей, стариков, вообще всех наших людей. И, ну, я не знаю, я в шоке от всего. У меня нет слов даже, чтобы как-то это прокомментировать. Кроме матюков, знаете, и все. Больше ничего. Это просто уже, не знаю, даже в Израиле конфликт, война разрешилась каким-то образом, а здесь ну просто какой-то, не знаю, у меня одни матюки лезут просто в голову и все. Ой, поэтому я очень всем сочувствую, правда, от всей души. Я не могу говорить там уезжайте, все бросайте, это вообще глупо, это идиотизм, потому что, ну, для кого-то это легко и просто, для кого-то это нелегко и просто. У каждого много своих каких-то обстоятельств, родители, дети, работы, ну, всякое. Ну, я лично не могу распоряжаться так вот чужими судьбами, там, указывать, там, умничать, там. Я понимаю, что есть обстоятельства, которые держат, которые не так просто преодолеть. Поэтому каждый сам для себя, конечно, выбирает выход, что ему делать. Не знаю. У меня плов будет с говядиной. Вот такой вот здесь набор говядины. Мне хватит. Вот немножко приготовлю так, чтобы на сегодня. Много моркови получится. Это одна большая прям морковка. Не знаю, насколько вам понятно на видео. Лук. Сейчас почищу быстренько. Ставлю готовить. Вот. Рис. Здесь-то немало риса. Угу. Вот. И вот я тут еще попутно подъедаю. Марк не доел. Вот этот вот лаваш, который остался с сыром, с колбаской. Ну, точнее, яйцо, лаваш, сыр, колбаса. Вкусно.
Мой самый любимый плов это из говядины. Муж, конечно же, любит баранину. Я баранину вообще не люблю ни в каком виде. Один ее запах, я его чувствую, вкус. Я его знаю даже самую молодую и самую вообще нежную. Говядину люблю в плове больше всего. Конечно же, курица намного быстрее, тоже вкусно, но говядина это идеально. Вот поэтому стараюсь взять говядину, если готовлю плов. Ну, а там уже что есть, понятное дело. Ну вот, так вот, девочки. Как всегда, поздно спохватилась, что у меня нет специй наших для плова. Каждый раз себе обещаю, что как только я поеду в украинский магазин или в польский, обязательно нужно посмотреть приправу для плова, потому что, ну, без них это немножко не то. Вот, и каждый раз я забываю до следующего раза. Ну, набросала, что у меня есть, у меня даже головки чеснока не нашлось, как бы так поклала, но ничего, все равно хорошо. Положила зато немножко шафрана, барбарис, слава богу, был. Вот, потом, скажите, вот эта сухая аджика, ну, соль, перец черный и немножко не куркума, а это, скажите, коричневая, как она, карри немножко. Ну, вот, как-то так. Вот, в любом случае, будет вкусно из-за мяса, потому что говядина хорошая, и рис хороший, и морковка есть, вот, уже будет вкусно. Ну, конечно, в идеале еще хорошая специя. Этот плов, это рулетка, понимаете? Как бы ты ни готовил, одинаково. Один раз получится идеально, второй раз получится каша. Я вообще не пойму. И воды вроде бы немного лила. Вот. И все как всегда. Ой, ну ладно. Главное, чтобы он был вкусный. Потому что у меня еще, знаете, вот такая какая-то проблема. Готовишь вроде бы, не трогаешь его, чтобы равномерно доходило. В итоге первое, если, допустим, сразу приготовил, и кто-то уже хочет, ну, кушать, да, насыпаешь, может быть такое, что среди, допустим, ложки попадаются одно зернышко какое-то твердое, сырое, то есть не дошло еще, вот это тоже мне это не нравится. Ну, как бы так. Ну, а вообще маме уже отнесла, потому что сидит же, понятное дело, уже пора куда же сидеть ждать, пока оно дойдет, уже ночь. Марк тоже голодный, ну, все, уже как есть. У нас сегодня воскресенье, сейчас утро, и я вчера маме пообещала, что свожу ее на ярмарку. У нас же по субботам приезжает ярмарка, вот. Она захотела посмотреть, потому что себе каких-то фруктов купить, вот. И вот я ее сопровождаю, показала ей. Отвлеклась, потому что там женщина русскоговорящая оказалась к маме обратилась. Она думала, что она одна, хотела предложить ей помощь, ну такое все. Вот, короче, ярмарка, она каждый день недели в разных районах Антверпена. Вот, по субботам здесь у нас. Она небольшая, здесь ничего такого нет. Одежда там какая-то, вот, куры гриль, вот эти вот оливки, ну вот такие, знаете что... Вот эти начесы, всякие там соусы, чтобы макать, там, ну, такой сыры, овощи, даже капусты нет. То есть в основном там яблоки, цены плюс-минус как в супермаркетах, поэтому такое. Я лично не вижу прям смысла сюда постоянно приходить. Вот. Ну, а маме развлечения, она хотя бы для общего развития хотела узнать, посмотреть, как это все выглядит. Вот, идем потихонечку домой. Тепло сегодня. Что интересно, сразу после ярмарок, после этих, приезжают мусорные машины и сразу же убирают. Вот, то есть не по понедельникам, не там, когда по графику. Четко, когда заканчивается рынок, приезжают, забирают мусор, убирают. Вот, и это замечательно. Так, ну, а я себя уже привела немножко в порядок. Вот, и у меня сегодня встреча, кстати. Я еду сейчас недалеко от Икеи, мне нужно ехать. Дорога не близкая. Вот, но у меня встреча вообще с замечательными людьми. Там, замечательной семьей, как бы Юрий. Он вообще с Украины, но лет 20 назад сюда приехал. Его жена Наталья, она лет 15 назад сюда приехала, она с Молдавии. Вот, двое прекрасных детей. В общем, есть нам о чем поговорить. Как бы так, вот, поэтому направляюсь к ним. Вот, надеюсь, дорога не займет много времени. Вот, а трам только что ушел, поэтому мне ждать еще 9 минут.
тепло на улице, как я уже говорила, прям вот, ну теплынь, круто. Ну, я не пойму, почему дома-то как-то неуютно, некомфортно. Казалось бы, да, открываю окна, но это не добавляет какого-то, знаете, тепла, сухости, уюта. Совершенно. Чего-то сегодня самолеты разлетались. Прям целое утро. Вы знаете, когда летают вертолеты, ну как-то, ну, не так напряжно, потому что вертолеты обычно когда там на стадионе. У нас же рядышком прям стадион, самый главный, там, где матчи у них часто, концерты. Ну, точнее, концерты не там, но бывают и там концерт, но в основном матчи. Они же здесь, сами знаете, как по футболу. Такие прям активные болельщики, тоже всякое может быть. Поэтому патруль вот такой и с вертолета, и на лошадях, и всякие разные присутствуют. Очень так, знаете, серьезно. Вот. Но самолеты как-то у меня, знаете, немножко как-то такое себе почему-то, не знаю. Вот самолеты как-то не совсем комфортно. Вот эти, ладно. Вот Трамп, кстати, пришел. А, нет, Хен, это такой учебный. Я уж такая размечтала. Думаю, ничего себе, написано через 9 минут, а он уже тут как тут написано Хенденст. То есть это какой-то учебный. Пустой. Слушайте, я не бельгийка и тоже знаю, что это учебные. А он остановился, но учебная остановка, соответственно. Они начали кнопки нажимать и заходить. Но водитель сказал, да, видимо, что все выходим. А так интересно, что даже я знаю, что как бы это такое, учебка. Хочу вам показать, как сделано, придумано для листьев. Вот сюда вот листья с участков убираются, сносятся и приезжает потом специальная машина и забирает. Какие дома красивые. Какие листья, смотрите. Вот прям зимний сад. Какие хочешь там растения уже большие. Вообще у меня, посмотрите, какая аллея красивая. Здесь такой тихий городок. Здесь живут исключительно бельгийцы. Вот, ну, исключительно. Вы посмотрите, как тихо. Вот как спокойно. Вообще, под ногами прям ковер из этих листьев. Красота. Я так хочу тишины в последнее время. Верите, я просто хочу где-то в тихом месте поселиться. Вообще, даже если бы мне на необитаемый остров предложили, но, понятное дело, с подвозкой каких-то там необходимых вещей. Там продукты там или еще там что-то. Я бы, наверное, с радостью бы согласилась. Красота. Красиво, да? Как сказка. Недавно где-то прочитала, ну, блог какой-то девушки, что она написала: я ненавижу осень. Как можно, типа, ее любить? Сыро, дожди, холодно, серо. Ну, я не знаю. Такое, конечно, двоякое, конечно, такое. Можно и так сказать, и с другой стороны, ну, всякие же дни бывают. И в этом есть своя прелесть. Хотя это все, конечно, очень индивидуально. Красиво. Очень-очень красиво.